Этого человека знает весь город. А в футбольном отношении теперь узнали все юные и зрелые футболисты тоже. Ну что я могу сказать? Благодарность. Благодарность всем тем, кто помогает нашему футболу, киморовскому футболу, тем более любительскому, массовому, развиваться и двигаться дальше. Вилку Александр Юрьевич, почетный президент нового Центрального Северного могу несколько слов присутствии спортивной и футбольной общественности нашего города и руководства футбол, Украины, области. Значит, потому что без активной поддержки народного депутата, президента акционерных обществ Северного и Центрального комбината Вилкова Александра Юрьевича, конечно, первое и второе место СИВГОК и ЦИГОК в командам первенстве не заняли. Поэтому это говорит о комплексном подходе, возможности использовать опытные кадры и выращивание молодежи, которая в командам, так сказать, турнире занимает такие места. Хочу сказать, что за последние три года, благодаря Александру Юрьевичу, Капитально отремонтированы два дворца спорта, которые на сегодняшний день, я думаю, что являются лучшими не только в нашем городе. Стадион отремонтирован, Очень, мне понравилось, так сказать, высказанное предложение по покупке мячей, по ведению кожи на турнирах кожаных мяч, понимаю, и школьников, то, чем мы занимались в свое детство. Так хочу сказать, что на протяжении последних трех лет в Терновском и Жалтневом районе по инициативе народного депутата проводятся такие соревнования, как в каждом дворе свой Шевченко. Вот он так сказал. Значит. В каждом дворе свой Шевченко. Значит, участвуют в этом все школы Терновского и Желтневого района. Школам перед началом этого турнира покупаются футбольные мячи по 10 мячей, сетки на футбольные на воротах. Сказать, поэтому я бы но ну, как бы предложил тиражировать этот опыт родного депутата Вилкула на уровне 450 депутатов Украины, которые могли каждый не очень дорого, но поднять свой местный футбол, особенно детский, в двух возрастных группах. Поэтому мы будем делать все и продолжать то, что на сегодняшний день делается на нашей территории. Я директор Центрального и Северного Горнобогатительного Комбината. Это тоже вам. Это тоже, да, да. И самое главное, Марк. Виктор Гитарович. Хочу еще сказать, что э сегодня в год 45-летия Северного Горнобогатительного Комбината. Мы провели встречу сборная Сивока против сборной мира с участием 4-11 стран мира Азии, Африки, Латинской Америки и Европы. Нет, это были студенты, играшки, проживающие в городе Крым Роге, практиканты городных учебных заведений. И, конечно, так сказать, эта игра, во-первых, вызвала очень большой живой интерес. Во-вторых, она опять-таки так популяризирует футбол. Но победила сборная Симвока подскажет для этой что мы немножко поддали. церемонию. Швед Василий Алексеевич, предатель <плодователям> правкома Северного Жмина комбината. Васильченко Дмитрий Сергеевич, председатель правкома Центрального комбината. Батарь Валерий Михайлович, директор девочка Дипломатической электростанции. Председатель спорткомплекса города Зеленодольска Медведь Александр Павлович. Владимир Георгиевич, генеральный директор вам автопостач. Валерий Васильевич, начальник техкорной на и создатель федерации футбола вашего Николая Ну и естественно заключение не назвать же, Валентина Николаевича Новикова, вице-почетного президента Федерации футбола нашего города и вице-президента Федерации футбола Белорусского директора детской школы Олимпийского резерва. Вот. Ну и вот еще, еще Еще интересный момент. У нас, вы знаете, футбольная жизнь не обходится без главных действующих лиц, которые привыкли всегда называть это люди в черном. Да? Номинация судьи. В этом сезоне одна номинация, номинация судьи, она у нас новая. Ну и вот лучший арбитр сезона После долгих и продолжительных размышлений был определен. Это Креморусский арбитр Бакланов Антон Вячеславович. и как у нас говорят, холодильник и телевизор Атлант завезет. наши ветераны. Естественно, никогда мы не обойдемся без наших ветеранов, церемонию награждения проводит вот, Александр Николаевич и председатель футбола Комарока Игорь Васильевич Ильич. Наши ветераны, прежде всего, это да, ветераны судейского, инспекторского, как мы называем, инспектор на общественных началах, Испалов Семен Гаврилович. комитет работает в 93 году. В 1993 году пошел работать комитет, и вот это же турнир кожаный мяч. И вот это же зашел сегодня в зал, я видел фотографию Данилыча, Царство Небесное ему. Вот это два человека, которые они меня хорошо знают, я их, я их хорошо знаю, мы в комитете, как говорится, по этому турниру кожаный мяч. Когда они судили, меня, как говорится, сердце не переживало. Я знал, что эти люди организуют соревнования на высшем уровне. Спасибо вам большое. А мне сказать нечего.